Краткий обзорчик проводов Gillette 9-пиновых. Такие провода используются на XV Atlas, Flex, Riot. Там моторы серии форм-фактора, который 55, но они поменьше, чем Atlas Pro, к примеру. Вот. Также на Алике есть провода тоже этой же фирмы Gillette. Вот. Та же самая фирма, тоже качественные провода в сравнении с этими первыми Gillett'ами. Здесь они помассивнее. Можно ставить на моторы 63, 70, 63, 68, на 63, 74 тоже подойдет. Они тут тоже 9-пиновые, есть 3-пиновые, есть 9-пиновые. Вот. Разрезал изоляцию. Вот изоляция тоненькая, но сами они 2 мм толщины, то есть они довольно-таки жирные. Вот. Ну, а в сравнении с Atlas Pro, вот, есть такой на Алике разъем папа-мама, он очень дорогой. В общем, можно достать аналог этого разъема, но он будет в 4 раза дороже. 4 раза дороже, чем вот этот. Вот. Конечно, преимущество у него в том, что у него встроены провода от холлов. Вот. Но все-таки здесь диаметр вот этих штриков он поменьше. Вот. Но бояться за то, что не хватит мощности этих проводов, я, наверное, не стал, потому что разобрал этот мотор, посмотрел. И тут соизмеримая толщина, ну, по крайней мере, визуально. Не знаю, насколько он гибкий, этот провод в середине. Но, по идее, не должен перегибаться. Вот даже если он не гибкий в сравнении с ВГшками, которые с изоляцией, которые силиконовые, которые не плавятся. Эту изоляцию я не пробовал. Понять еще не знаю, насколько она стойка к температуре. Вот. Но диаметр вот этих проводов в этом разъемчике, он говорит о том, что эти моторы можно подключать такими разъемами с таким сечением проводов. Вот.